Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас посудомоечная машина Bosch модели SRV 43M43RU-01 и тип у нас SD13JT1B. Жалоба клиента: гудит и не сливает воду. Сразу проверим. Да, слышен гул. Раздаются щелчки. Налили ковшиком воды, проверили слив, так и не работает, но будем смотреть, что там у нас внутри. Смотрим, поддон у нас сухой. Все оказалось проще. Сбросили ошибку нажатием одновременно двух клавиш на управлении. Включили ее, начала она сливать и заливать. Гул мы спутали, это работал рециркуляционный двигатель. Просто он не развивал мощность, и такое ощущение было, кому-то он постоянно сливает. Вот у нас идет залив. Вначале вода заливается в боковой бак. Смотрим, в кабинете у нас воды пока нет. Бак наполняется. Здесь у нас прекрасно видно. Увеличивается. Сейчас внизу сработал клапан. Клапан открылся, и вода пошла в кабинет уже. Включилась у нас рециркуляция. И давление слышно, что не развивает. Смотрим. Да, вода еле выходит из нижнего разбрызгивателя. Будем разбирать, снимать двигатель. Вот здесь у нас болты, где нужно открутить, чтобы потом снять поддон. Вот у нас сзади, который соединяет бак с поддоном. Все это откручиваем. Потом еще спереди болты, которые сам поддон крепят к шасси. И снимаем пружины. Для этого их натягиваем, поддеваем плоской отверточкой. Шнур расслабляется, и снимаем так вот с крючка. Также и вторую. Все, поднимаем поддон. Полностью не обязательно снимать. И вот у нас появился доступ к насосу. Теперь его можно снять. Снимается он, поворачивается вокруг оси по часовой стрелке. Вот здесь у нас стопор, который нужно придавить. И градусов на 10-15 поворачиваем.
И вот так вот снимаем. Сразу наблюдаем разваленную крыльчатку, часть которой находится во второй части насоса. Вот тем и объясняется, что не увеличилась мощность потока, не создавалось давление в системе, и он плохо работал, плохо циркулировалась вода. Закажем крыльчатку новую. Ну, клиент попросил сделать что-нибудь хотя бы на времени, пока будем ожидать. Ну, покажу вам, как сделать временную вещь. Можно ее восстановить, вот здесь вот расклепать. Делаем это с помощью паяльника. Берем еще донорский пластик, это пищевой полипропилен. Какой-нибудь ненужный контейнер. И технологии сейчас покажу вам, как я делаю. Вот так вот впаиваем паяльником глубоко, чтобы он достало даже до стенки. Расплавляем. И перемешиваем донорский пластик со своим оригинальным. Заправляем все это в углубление. Не перегреваем, чтобы все не потекло, не размякло. И она, получается, держится не только на этих штырьках, но и на дополнительном пластике, который мы добавляем. Сверху потом мы это все зашлифуем. Излишки. Вначале делаем так. Вот, чтобы доставало аж до стенок, до перегородок. Добавляем пластик. Крыльчатка сделана тоже из разнородных пластиков. Нижняя часть плоская, она тоже из полипропилена, а белая часть из другого пластика. Вот так все заравниваем. И также дальше. Вот последний у нас. Добавляем донорский пластик и туда все это поглубже перемешиваем, заплавляем. Вон туда, чтобы касалось этой перегородки. Все, потом назад. Клиенты потом даже звонили, говорит, не нужно этот крыльчатку, чтобы не тратить дополнительные средства. Мы, говорит, вам позвоним, как если оно станет, приедете, крыльчатку и поставите. Поэтому, говорит, сейчас не нужно. И проходит сколько времени, до сих пор не звонят. То есть, получается, этот способ вполне себя оправдывает, надежный и проверенный. Все, заканчиваем с последней заклепкой. Так, заравниваем еще горячим паяльником, чтобы она нигде не цеплялась потом в насосе неровной плоскостью.
все. Теперь его не оторвешь. Излишки срезаем ножом, сошкрябываем. Также с плоскостью поступаем. Не очень эстетично, но надежно. Вот так сошкрябаем, убираем. Неровности зашлифовываются, срезаются. И теперь будем устанавливать обратно в насос. Резьба обыкновенная, правая. Здесь берем у нас стопорим ротор, чтобы не крутился. Вот так вот пассатижами. Там у нас тоже крыльчатка летая. Ее стопорим и так вот по часовой стрелке закручиваем. Не переусердствуем, чтобы не развалилось. Все. Крутится. Осталось установить обратно в машину. Вот. Установили на место. Здесь вот еще нюанс. Его нужно закрепить резиновыми стяжками по краям двумя, чтобы он не болтался уже, а был зафиксирован. Вот здесь вот такие резиновые жгуты. Их вот на эти штырьки белые натягиваем. Вот так вот должен стоять. И также с другой стороны. Здесь он уже установлен. Вот долгожданный звук. Машинка заработала. Вот вверх пока непонятно. Сейчас еще подождем, как крутится. Давление, судя по звуку, по опыту, вроде как нормально. Оп, чуть-чуть сдвинулось. Нормально работает. Все, на этом я прощаюсь с вами. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всего хорошего, до новых встреч.